Ремонт сделали 2 недели назад, а вся плитка упала. Это делали не мы, а другие ребята. И нас позвали для того, чтобы посмотреть вообще, а в чем причина и почему так получилось. Причина была в том, что не тем клеем плитку клали. Плитка была максимально тяжелая, а клей был дешевый. На самом деле подрядчика реально сложно выбрать. Люди хотят экономить, и не всегда по вине мастеров что-то не так у человека в ремонте. Иногда просто было четкое там пожелание: я хочу косметику, и у меня вот такая вот сумма денег. Вопрос в том, что пожалеет он потом об этом или не пожалеет он потом об этом. Понятное дело, что под такой бюджет и мастера не такие квалифицированные, и поэтому что тут хотеть.